Этот случай произошел в бельгийском городе Монс. Парень по имени Квентин быстро гнал свой мотоцикл по пустынной загородной дороге и был весь в своих мыслях. Внезапно молодой человек, сам от себя не ожидая, громко вскрикнул. Рыжий комочек мелькнул перед ним и тут же исчез, минуя вильнувшую покрышку. Квентин остановился и спешился так быстро, как мог, и побежал посмотреть, что случилось с котенком, который остался на дороге. Парень подбежал поближе и увидел, что котенок не попал под колесо и все еще сидит на дороге. Откуда, в принципе, здесь этот малыш? Мимо проезжали машины, и Квентин был далеко не единственным, кто мог наехать на котенка. Рыжий кроха весь съежился, не понимая, в какой он опасности. Бейкер подобрал котенка, еще не зная, что будет дальше. Ясно одно. Малыша нужно убрать с опасного места. Но внезапно Квентин почувствовал недомогание. Его глаза заслезились, а нос заложило. И парень начал чихать, не переставая. Он и сам позабыл в такой форс-мажорной ситуации, что у него аллергия на кошачью шерсть. Тогда Квентин быстро смекнул, что нужно оставить котенка кому-то, ибо ехать с ним в таком состоянии он не сможет. Случится беда. Тогда парень остановил первую попавшуюся машину. Мотоциклист рассказал мужчине за рулем, что нашел котенка на дороге. Вероятно, кто-то оставил его здесь нарочно. Попутчик, конечно, удивился такому странному и неожиданному поводу для остановки. Однако мужчина сам предложил взять котенка себе и уж потом определиться, приютить его или искать добрые руки, которые бы позаботились о пушистике. Вот так, едва не попав под колеса, маленький котенок оказался в руках добрых людей. Все-таки ему очень повезло, что по дороге в тот момент ехал именно Квентин, который не бросил котенка одного. Дорогие друзья, если вам понравился ролик, не забудьте поставить лайк, а также подписаться на наш канал, где найдете еще много интересного. И не забудьте нажать на колокольчик и оставить комментарий.